Максим Мившин техника Спасибо всем болельщикам, что поддержали нас. Была очень хорошая борьба. Хорошо, что выиграли. Это очень игра очень была очень важна для нас в психологическом плане. После того, как мы несколько вылетели из кубка, скажем так. Нам очень важно было выиграть. И мы показали командную игру и довели дело до победы Все? Решаться, не, не решаться, У нас каждый друг Нет, каждая четверть, они получили, каждой четверти сокращали немного результат. Нам очень важно было удержать разницу 15-20, сделать больше. У нас была задача начать третью четверть очень жестко, чтобы они не догнали нас и тем самым сделать больше отрыв, чтобы обеспечить себе легкую победу. Вот ну мы прежде всего сыграли команду, боролись, показали характер и тем самым выиграли. Не, ну конечно, конечно, лучше играть дома при в родных стенах, при своих болельщиках выезда это всегда неудобство, там Нет, другая а гостиница. Ну конечно, да, это дает свои, свою усталость, накапливается, то есть. Не, у нас всегда задача стоит жестко начать, чтобы показать, что мы готовы биться, чтобы, чтобы было как можно, сложнее. 拜拜。Bye bye. Bye bye.